Россия, какая область? Понял. Родом из России и живу в Украине. Давным-давно. А чего у вас э, так э, удивительно э, южно русско украинское произношение? с 10 лет живу здесь в Украине. Как белгорочане, у, у которых отличается акцент от москвичей, как у бурятов, у которых отличается я акцент. Я понимаю, от нет, нет, нет вопросов, извините, пожалуйста, я про прощения. А, а где родились? Извините, Абакан, Республика Хакасия. Замечательно. И вас в действительном возрасте положили в поезд и привезли на Украину. И родители уехали на Донбасс в Украину. А ради... Ну, я чувствую, что донбасское произношение такое... Не ну, донбасское ну, у меня произношение. Это... У, меня, у меня его, кстати, нету. вас должен расстроить есть. Нету. И наоборот, огорчи... не, по порадоваться за вас. Нету, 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 Есть. Ну, можете так думать, пускай будет. Да. Типа, я эту тему обсуждать, это же бесплатно. А, есть еще, нет, ну, ради Бога, есть еще такое явное признаки киевского произношения. Не, не киевского... Это, не так. Учился да, в Киеве, да. Не отрицаю Такое это. Лицо, так сказать, напряженное лицо, такой вот, ну, легкий такой, снобизм киевский есть. Так же, вот Понял. Я... Учился <с в <с Киеве. Шесть год. На кого? Айти. Спе сперва в Ржищеве, это под Киевом, четыре года, это бакалавриат на IT, а позже два года в КПИ, город Киев, Правда. магистратуру закончил. Успешно? Ну, как успешно, закончил, так и закончил. Работаю сейчас. А, закончил. Работа. Ну, э, айтишник? Да. Принимаете участие в отражении агрессии? Да. Мы, кстати, занимаемся пер, перепрограммированием. Пере бог ты мой. Программируем. Да, да да да, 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 да. дроном. Что вы говорите? Да. ловите сеткой и сеткой, программируете? Вот, вот, такую вот. Опа. такую вот штучку чепляем. А ну-ка а ну покажите, вы случайно не, не ВВ туда, то есть это не, как называется, не ОВ туда цепляете? Нет, это а? это в... на на принтере печатается а, внутри нет, внутри боя... часть сбрасывается и все нормально. А перепрошу, а там внутри ни, ни, никакой там ни... не. Не он, пустой. Нет? он нет? пустой. Не нарушаете конвенцию? Никаких... Он пустой, не я этим даже не занимаюсь. Нет. Моя цель перепр... а... перепрограммировать. Это сувенир. Ребята подарили за то, что мы им помогали. А ну-ка, а ну, а ну еще раз покажите, если вам не сложно. Вот смотрите. Ага. то как-то странно Он выглядит, ну ладно. Полупрозрачный. Но небольшой... Ну, понятно. Да даже на принтере напечатано. Что говорят на вашем окружении на э -э ближайшем будущем? Ну что, ребята продолжают помогать украинской армии. Вот. Mm -hmm. Продолжают помогать, что ли. Армия не. Они... Продвигалась в сторону нашего города. Я родом из Краматорска, Донецкая область. Ну, как ты родом, будешь, живу просто немножко, здесь. Ну так, вы живете в Краматорске? Да. Не завидую. Ну, слушайте, 47 тысяч... Сейчас делают очередной фортекс. 47 тысяч... фортайца находится возле этого, в Часовом Яру, где россияне третий год пытаются маленький городок взять. Что такое? Я же сижу на диване, я не, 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 не готов комментировать. Так же самое, как и я, просто ребята, которые вот, которым мы помогаем, они как раз таки защищают Часовьяр, БПЛА, которые молодцы, там, или ударными дронами, или такими молодцы, вот. главное, извините, пожалуйста, а можно уточнить, вот правда, если без а, а так, немножко размяли языки, а можно понять, что именно вы защищаете? Украинский народ. Украинскую так, свободу. А, ну, а вот если... А, если, а, а да, история, и что им украинскую историю? Украинскую свободу. Свободу, так. да. А как она выглядит? Ну, вот как выглядит свобода? Без Чем влияния, влияния русских. Как, например, так. сейчас выглядит э, автономная республика Крым и те части оккупации Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей. Ну, то есть, э э э, украинская свобода это строго независимость от России. Я правильно понимаю? Ну, Полностью с вами так. согласен. Без российского влияния. А, или, как, или как сказал, секунду, или как сказал ваш, не знаю, живой он или нет, такой там, кто же его звали, депутат известный. А, и писатель а, цитата практически точная. Забыл, просто вылетела. Он написал книжку, называется Корта или как-то так, там Абандер. Птичка. А, а потом стал бы банд... Ну, такой веселый поэт, ну, простой, не знаю. Кто такой, знаете? Ну, я понял, Было ближе три... к теме. Да. Так, так вот, он сказал, что как он... Цитата была такая. 300 лет лежали под Россией, сейчас пора полежать под Америкой. Я... Вот это с концентрация украинской свободы, я правильно понимаю? Я же вам ответил. От российского Пускай. влияния. Но при этом, как называется, вы полностью зависите от любого другого влияния. Я правильно понимаю? От какого влияния? Как? Не... Ну, как вы себе представляете сопротивление? Ну, я, я, я же не я говорю, я кто я такой? Ну, вы пытаетесь цитировать а... кого-то. Я я не знаю, кого вы там цитируете, я этого не слышал. Но и лично нет, мне... Ну, важно, я сказал, о, это лично мне, как и другим украинцам, российское влияние не нужно. Естественно, мы его сейчас и у Отлично, секунду. Вот теперь давайте поговорим давайте. В, позитиве. в позитиве. Ну, хорошо, передо мной враг такой хорошо наетый, замечательный, больше прекрасно чувствуется. На чистом подсолнечном масле. Замечательно. Ну, вот вы победили. А что вы будете делать с этим? У вас был гандикап. Секунду, послушайте меня. Вот на секунду, напрягитесь. Дважды два это всегда четыре. Нравится вам или нет. 24 года, нет, 23, с 95. Или 22, я не помню, как считать, у вас был невероятный гандикат Вы получили не страну, а песню. Я сам из Днепропетровска. Это был один из моих двух родных городов. Песню. Самый лучший. Долгов нет, ничего нет. И, и как же, секундочку, и как же? Вы не, 22 года про, но потом ладно, война. Сейчас у вас в десятки раз это хуже ситуации. И что? Откро... Как вы представляете в майбутне? Открою вам маленькую тайну. Давай. Лю любой город в Украине продолжал свою цивилизацию. В том же самом Днепре Советский Союз не сумел построить метро, а в Днепре взяли и построили. В том же самом Харькове... Вы что, что ли? В Кривом роге Метро было построено при Советском Союзе. Где было построено? В Днепре? Вы что? Серьезно? Я а, ездил... как... а в каком году? М... Сейчас хочу сказать. Сейчас... Ну, я в советское время ездил на метро. Вы чего? Где я вы ездили? В 89 году. В 89-м 89 уч... году? А ну, давайте посмотрим да. метрополитен города Днепр. Давайте. Ну, Начнем Ну, я могу ошибаться, маленького. но давайте. Но я, по-моему, ездил в 89-м году. По-моему? Он, или он абсолютно... вы ездили? Он... Секунду. Давайте так. Его запланировали строительство в 75 или 76 году. Начали Смотрим. Строить. Так. Когда, Когда же... была сдана первая ветка? Когда же? А вторая и так и не сдана. Да. Давайте посмотрим. Итак, да. дата открытия первой станции, первой ветки 29 декабря 1995 году. Извиняюсь, в 80... 80... 89 году вы случайно, это... вы случайно не на ездили в Днепре. Может быть. Но может я не удивлюсь. Может быть. Но, прошу прощения. Продолжу. Я, я продолжу Секунду. отвечать на ваш да. первый вопрос. Давайте. В городе Харьков успели да. построить 9 станций метро, новую ветку, и сейчас вот продолжается строиться. В аналогичном городе Екатеринбург, где проживает на 100 тысяч человек больше, и город в трижды по площади больше сумели построить сколько при России? Слушайте, шесть станций, по-моему, в таком-то государстве, не с нефть Может, не надо газ, да. а, алмазы, а вы своим а, вы своим, так, прошу прощения, а вот, вот Я продолжу, вы считаете, у вас, у вас я не вас не, не перебивал. Золото не а сумели. Ростов, город, миллионник не сумели ну, зачем? любой другой ну, зачем? город ну, и зачем, ну, и зачем не про усп... это метро не про Петровский пустое а, люди секунду я, я вспомнил дедушка он он, да, я веков. не закончил люди просили и просят по сегодняшний ну? день а мостик нам построите в Якутске через реку Лену уже построили по а приведите газ в республику Хакасия а постройте метро в городе Ростов. И вот то такая вы вот ду специально. смотри. Вы выбираете специально. Вот такая, вы выбираете такая вот. Ду нет, П. я вы тебя не перебивал. Ты мне задал вопрос. Ты мне задал вопрос. Не перебивай. В своем то возрасте продолжаешь меня перебивать, хотя должен был научиться в таком возрасте уметь вести дело. Что Чтобы именно я соврал? Начнем. Что Чтобы именно? факты. Значит, метро в Днепропетровске угу. строилось, значит, в 89 году. Не строилось. Я сказал, я могу ошибаться. Ошибаетесь полностью. там вы, вы ездили в метро, <с> вы ездили в метро, которого еще не существовало. Значит, еще раз повторяю. Я сказал, я не помню, в 89 году, мне кажется, я ездил в метро. Значит, я спутал. С чем? Потому что дело было с чем-нибудь. Например, вы не говорите, говоря, что про как -э, какое-то Екатеринбургское метро, которое наверняка строится. Вы забываете, что сдается хи... Станции во многих других городах. В Москве вообще куда угодно можно добраться до метро. Понимаете, да? В Киеве Сотни станций. В столице в Киеве также, представьте. Которая вот. затопила... И уже что. работает, открыли. И работает. Да, еще раз затопит. Да. Наверняка, И с таким Работает. Это... В Киеве также построено больше всего станций, чем в Днепре, в Харькове или в Кривом Роге. Вы когда-нибудь ездили в метро в Днепропетровске? Ездил. Там 6 станций Ездил? открыто. Ездил? Да. Ага. Ну, Который Я когда первый раз зашел туда, Куда? там было в метро на Металлургов. В каком году? Мне показалось, что я зашел в какой-то бомб... Вот это точно могу сказать. В 2003 или 2004. Там вообще не было народа. Вообще ноль. Поезд ходил раз в 15 минут. А сейчас... Как я поезд, просто пытаюсь понять, вам не стыдно врать? Нет, секунду. Вы, ну, вы хоть раз ездили в метро? Где Ездил. Пытались, я задаю вопрос, раз. вам не стыдно врать? Это, это вы... Прошу прощения, не манипулируйте. Это же я ездил в 89-м году в метро в Днепре. Я еще раз повторяю, вы, как называется, я оговорился, потому что тогда, значит, Ты сто... в... нет, а ты в*****. Ага, да, переключайся. <laughs> <laughs> Это то же самое, что я скажу, что в, мене, в моем селе построили 15 станций метро, я на нем ездил еще э, при, там, при кому? Не знаю, при в київській русі в мене вже метро було, і я на ньому їздив. <гум> Хтось пише, дід. Діду опять кажеться, та діду каже нормально. Десь був не був, не де. Був,